Я думаю, що такий великий інтерес до теми нашого круглого столу Україна під прицілом російських змі, проблема інформаційної безпеки України, що ця тема відчувається як одна з найбільш важливих зараз, тому що що б там не казали, а я б кваліфікувала ситуацію зараз, склалася як поки що холодну війну, яка весь час межує. На можливості переростання в війну гарячу і інформаційна безпека в наших умовах в умовах розвинутих засобів масової інформації в умовах, коли все-таки існують демократичні форми, так чи інакше, на які впливають громадяни, боротьба за уми цих громадян є одним із основних напрямів війни, яка ведеться ситуація для української. Продвижение украинской точки зрения на события очень осложнено тем, тем же расколом в стране, который есть. Потому что то, что мы говорим, и для нас очевидно в Киеве, совершенно не очевидно и совершенно по-другому воспринимается на востоке Украины и совершенно по-другому воспринимается в России. И вот мне кажется, что это самое, самый большой вызов и на самом деле наибольшая опасность. Потому что все центральные телеканалы вещают с точки зрения ситуации, понимания ситуации в Киеве. И они не понимают, что то же самое, что абсолютно адекватно воспринимается в Киеве, совершенно по-другому воспринимается в Крыму. И наша неспособность предположить и учитывать точку зрения на события крымских жителей юго-востока страны и Именно таким образом строить информационные какие-то компании, информационные месседжи, я думаю, что очень сильно влияют на... на, на Чего ситуацию. абсолютно э, также нет на наших телеканалах, ну мало вернее, э, в данной ситуации. Э, я уже сказала, что нет учитывания того, как воспринимают информацию жители Крыма, и с другой стороны очень мало позитивной информации о том, что там происходит. Мы, как всегда, увлекаемся жареным, да. Мы очень много внимания уделяем, ну и действительно, мы все здесь в Киеве встревожены ситуацией. И для нас каждый сигнал о том, что там захватили воинскую часть, высадился десант, это прежде всего важное, потому что для нас действительно ценности одни. Мы понимаем, что это э, э, плохо, и мы прежде всего хотим спасать ситуацию. А на самом деле на местах еще люди и хотят чтобы показывали что есть и какие-то позитивные месседжи от новой власти да вот мы даже э, получили письмо недавно в телекритику э, по поводу телемарафонов которые были во время референдума э, в крыму и они возмущаются пятым каналом в частности которым ну, который мы считаем достаточно э, адекватным что, что же вы показывали только все негативное? Выступление там 500 человек в Одессе вы раз, раздуваете, а вы не показываете калитом проклоненную молитву там нескольких тысяч жителей Херсона, э, которые молятся за Крым и против России. Вы не показываете э, многотысячные выступления в других регионах страны, которые против э, оккупации России. Вот это вот наше увлечение негативом. И э, неспособность увидеть на местах и адекватно осветить позитив оно на самом деле оказывает тоже большое влияние на в целом на, на восприятие событий э, российскому продукту Яким чи але не російські дивитися тільки під соусом того, яким чином можна так мовити створювати свій конпропандистський є дослідження, які потім чи закрили, чи більше не займаються. Були такі дослідження 80-х років, які чітко показали, що телебачення що там відбувається, оскільки весь час зміщується, змінюється ракурс, мозок людини дуже завантажений, і людина не здатна аналітично мислити, коли вона дивиться телебачення. Тобто, оце, що ми завжди казали, що для телебачення думка не підходить, а тільки для газети, оце є відповідь, тому що перевантажений мозок надає ну, породжуване аналітичне судження, відповідно критичне судження, і звідси випливає, зникає контроль над емоціями, і емоції піднімаються і стають головними. Таким чином на телебаченні в результаті ми маємо такий, що колись вивчали людей далеких епох, воно звалося дологічний розум. Вот это логичный разум. Ну, в нем ничего плохого нет, и Эйзенштейн считал, что это поле мастерства, кстати, до логичное. Это поле мастерства.